Я очень хотела отдохнуть от повседневной суеты, и а, знакомым посоветовал мне приехать сюда в Чонджу. Мне очень понравился город, произвел приятное впечатление, такой чистый и теплый. А, также здесь можно видеть как традиционную культуру, так и современную. А самое главное, что от аэропорта идет скоростной поезд, поэтому было очень удобно добираться. 네, 청주는 한국 중부권의 새로운 의료관광의 메카로 떠오르고 있습니다. 우수한 의료진과 더불어 최첨단 장비, 풀 패키지로는 국내 두 번째로 무혈, 무통 뇌수술이 가능한 6세대 최첨단 감마 나이프, 아이콘 장비를 갖추고 있습니다. 어, 또한 라섹 수술을 위한 최적화된 시스템, 체내 종양을 인체에 무해한 초음파를 이용하여 비수술적 시술로 치료하는 하이프 센터, 난임부부들을 위한 난임센터, 체질과 체형에 맞춘 효과적인 다이어트, 뷰티 성형 등을 운영하고 있습니다. 이외에도 혈류변화 스탠트를 이용한 뇌동맥류 시술을 국내 최초로 성공한 바 있고 365일 24시간 뇌혈관, 심혈관 질환을 위한 전문센터 등이 운영되고 있습니다. Это разнообразие медицинских услуг в городе Чонджу доступно благодаря оптимизированной системе лечения, узкоспециализированным направлениям обследования и работе профильных центров, предоставляющих оперативное консультирование и лечение и хирургическую помощь. Выгоды международного аэропорта в Чонджу, находящегося всего в двух часах лета от международного Инчхонского аэропорта, позволяют получить именно здесь срочное и безупречное медицинское обслуживание проще, чем в каком-либо другом городе Кореи. Я приехала в такое далекое незнакомое место. Конечно же, я скучаю по своим родителям и друзьям. Но координаторы здесь, они заботятся а тебе каждый день, они помогают тебе во всем, поэтому просто чувствуешь себя как дома, как 어, со своей семьей. Поэтому в следующий раз я обязательно хочу приехать сюда снова, но уже с друзьями. 네, 청주는 세계 여러 나라에서 의료 위해 입국하시는 외국인분들에게 좀 간편하고 신속한 진료 서비스를 진행하고 있습니다. 심리적인 안정을 위한 전문화된 코디네이터들이 좀 체계적으로 환자를 상담하고 관리함으로써 좀 다수의 환자분들이 만족감과 함께 좀 자국에서 진료를 받는 만큼이나 그 편안함을 느끼고 계셔서요. 진료와 더불어 그 역할의 중요함을 환자분들의 미소에서 좀 찾을 수가 있고, 무엇보다도 진료를 위해 다시 청주를 찾고 싶다라는 말씀을 드릴 때, 그 코디네이터의 자긍심과 또 막중한 책임감을 느낄 수 있습니다. 청주에는 이미 수준 높은 의료 인프라가 구성이 되어 있고 또 많은 병원들에서 최첨단 의료 장비들을 도입해 두었기 때문에 환자분들께서 충분한 신뢰를 가지고 진료를 받을 수 있다는 점이 가장 큰 장점일 것 같고요. 그리고 개인별로 최고의 맞춤 의료 서비스를 받을 수 있다는 것도 장점인 것 같습니다. 그리고 또 중요한 점 중에 하나는 이제 이런 걸로 인해서 환자분들이 비용적인 부담이 또 크면 망설여지시는 부분들이 생기실 텐데 의료 비용 부담도 높지 않다는 것도 환자분들께는 큰 장점으로 작용을 하는 것 같습니다. Город Чонджу, расположенный в самом центре Кореи и являющийся меккой корейского медицинского туризма, не только оказывает услуги по диагностике и лечению заболеваний для въезжающих в страну иностранцев, но и экспортирует передовые бизнес-модели в сфере хирургии, цифровизации и административного управления в такие страны, как Китай, Россия и Узбекистан. Здесь базируются такие важнейшие институты государственной политики в сфере медицины, как Агентство по безопасности продуктов питания и медикаментов, Главное управление по контролю и профилактике заболеваний, Государственный институт здравоохранения, превращая наш в город в важный центр, реализующий как национальную, так и международную повестку дня в сфере медицины. 세계적으로 경각심이 높아지는 호흡기 질환 환자를 위한 구축 사업을 지역 선도 의료 기술로 발굴하기 위한 특화 기술 및 유치 기반 사업 등을 전개함과 동시에 국제 의료 교류를 통해 기술력 향상과 국가 간 네트워크를 견고하게 다지는 한편, 나눔 의료를 통하여 휴머니즘 의료 실현을 구현해 나가는 데 최선의 노력을 다해왔습니다. Дальнейшее многостороннее улучшение обслуживания пациентов гостей города Чхонджу и непрерывное развитие технологий лечения обеспечивается уникальной и конкурентоспособной системой оказания медицинских услуг города. А наши неустанные усилия на благо пациентов и трудовой энтузиазм врачебного персонала становятся залогом превращения Кореи из центра медицинского туризма в Чхонджу в великую медицинскую державу. 청주는 조용한 휴식과 취미 있는 최적의 의료관광 도시입니다. 대통령 별장으로 사용되었던 청남다를 비롯해서 한국적인 이색문화 체험을 할수 있는 향교, 문의문화재 단지, 한류 드라마 촬영기로 유명한 수암골, 이런 다양한 볼거리와 KBT와 패션, 최신의 한류문화 트렌드를 엿볼 수 있는 백화점, Медицинский туризм в Чонджу, овеянный ароматами и ярким блеском корейской культуры, впечатляет не только пациентов, но и сопровождающих их друзей и близких. Красота Чонджу очарует их и заставит стремиться приехать сюда еще не один раз. Блестящий врачебный персонал и трогающая душу забота – место исцеления души и тела. 여러분을 <реклама> 기다립니다.